свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали. Приветствуем всех. Сегодня воскресный день, когда мы можем все вместе собраться, помимо наших домашних групп, помимо наших семейных каких-то служений, Nous семейных saluons tout le молитв. monde. Aujourd'hui, c'est dimanche, c'est le jour là où nous pouvons nous rencontrer, à part les groupes de maison que nous avions. И мы знаем, что этот день сотворил Господь. Et nous savons que c'est un jour qui a été créé par le Seigneur. И как Писание говорит, что каждый день обновляется Его милость. Et comme déclare la Bible, chaque jour, sa bonté se renouvelle. И мы благодарны Богу, что мы можем собираться хотя бы в таком формате. Nous remercions le Seigneur parce que nous pouvions nous rencontrer même dans ce genre de format. Что мы не отрезаны от цивилизации, мы не отрезаны от общения друг с другом. Que nous ne sommes pas à l'écart des uns des autres pour avoir une communion fraternelle. И как мы уже сегодня несколько раз говорили о том, что сегодня православный мир празднует Пасху, празднует воскресение Иисуса Христа. Comme nous l'avons déjà dit, aujourd'hui, le monde orthodoxe fête la fête de Pâques, la résurrection de Jésus-Christ. Для нас Пасха это такое событие, которое мы празднуем каждый день. Pour nous, la Pâque est un événement que nous fêtons tous les jours. Это точно так же, как и Рождество Иисуса Христа, как рождение. De la même façon comme la naissance de Jésus-Christ. И когда сегодня люди присылают поздравления, ну, какие-то друзья, знакомые, Et que quand aujourd'hui les gens sont en train de se féliciter les uns les autres, то люди вспоминают хотя бы в сегодняшний день это. les gens même ce jour d'aujourd'hui se rappellent au moins. Но я хочу вас призвать к тому, чтобы это было всегда в наших сердцах, чтобы мы ходили в этом воскресенье, чтобы мы понимали каждый день, всегда ходили в этом. Et je veux interpeller chacun d'entre nous que chaque jour que nous nous rappelons de cela, pour que ça ne soit pas seulement les dimanches. И чтобы мы осознавали с вами, что воскресение Иисуса Христа, оно привело нас в свободную жизнь, привело нас в спасение. Et que nous reconnaissons que la résurrection de Jésus-Christ nous a amenés à une vie de libération et à notre salut. Это та любовь Божья, которая излилась на этот мир, которая обняла просто землю всей своей любовью. Et c'est cet amour de Dieu qui s'est déversé sur ce monde, qui a enveloppé le monde de son amour. Потому что Евангелие от Иоанна, 3 глава, 16 стих, мы знаем с вами это прекрасно, там написано, что так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего. Et parce qu'il est écrit dans l'évangile de 3, le chapitre 16, que Dieu a tant aimé le monde qu'il a envoyé son Fils bien-aimé. То есть через осознавание того, что произошло в этот день, мы осознаем в первую очередь, что это была любовь Божья в отношении всего человечества. Et que par rapport à cette révélation, nous comprenons que c'était la révélation de l'amour de Dieu devant tout le monde. Эта любовь Божья, она подвигла его именно принять решение, сделать такое решение, которое могло бы спасти все человечество. Et c'est par amour que Dieu a agi pour prendre une décision qui pouvait sauver l'humanité. И мы с вами уже в свое время приняли это спасение, мы пришли к Господу, пришли к Иисусу Христу. Et vous et moi, nous avons chacun à son temps reçu le salut, nous sommes venus à Jésus-Christ. И наша с вами задача просто теперь стоять это Божий подарок, и наша задача просто в этом оставаться и помочь другим людям признать и понять, что такое любовь Божья. Et ce que nous devons faire maintenant, c'est de demeurer dans ce salut que nous avons eu, de comprendre cela et de faire à ce que d'autres personnes puissent être également sauvées. Мы знаем, что Иисус Христос, Он был распят за грехи наши, так как говорил об этом Писание, все законы и пророки об этом говорили. Et nous savions que Jésus-Christ a été crucifié pour nos péchés, c'est ce qui dit tous les prophètes et toutes les lois. И написано, что в третий день Он воскрес для нашего оправдания. Il est écrit le troisième jour qu'il a été ressuscité pour notre justification.
Поэтому наша благодарность просто Господу, просто прославлять Его, воздавать Ему, ну, нету тех слов, которые мы можем описать. То есть это только какие-то переживания сердца, которые мы можем отдать Господу, именно восхваляя Его и благодаря Его за это. Voilà pourquoi nos remerciements, c'est seulement d'adorer le Seigneur de tout notre cœur. И давайте мы сейчас помолимся. Nous allons maintenant prier. Благословим это служение, благословим всех, кто сейчас здесь. Nous allons bénir ce culte, nous allons bénir toutes les personnes qui sont présentes aujourd'hui. И, Господь, мы благодарны Тебе. Мы благодарны Тебе за это время. Мы благодарны Тебе за эту возможность встречаться. Seigneur, nous te remercions pour ce temps, nous te remercions pour cette possibilité d'être ensemble. Спасибо Тебе за Твою милость и за Твою благодать, которую Ты явил через свою любовь. Merci pour ta bonté, pour ta grâce que tu as démontrée au travers de ton amour. Спасибо Тебе за то, что Твоя милость, она превзошла над судом. Merci parce que ta bonté est allée au-dessus de tout jugement. Мы все заслуживали наказания по нашим делам. Par rapport à nos mauvaises œuvres, nous devons subir la punition. Но Твоя любовь и Твоя милость, она явилась в том, что Иисус понес это наказание вместо нас. Ton amour et ta bonté a fait que c'est Jésus qui a pris tout cela à notre place. И когда Он умер за наши грехи, Et quand il est mort pour nos péchés, Он воскрес для нашего оправдания. il est ressuscité pour notre justification. И теперь мы по вере приходим к Господу, пришли к Господу, и мы считаем себя новым творением. Maintenant, par la foi, nous venons auprès de toi parce que nous sommes maintenant une nouvelle créature. Написано, что старое все прошло, Il est écrit, tout ancien est passé. и теперь все новое. Maintenant, tout est nouveau. Мы умерли вместе со Христом на Голгофском кресте. Nous sommes morts avec Jésus-Christ sur la croix de Golgotha. И написано, что мы воскресли вместе с Ним для Il est жизни écrit, вечной. nous avons été ressuscités avec lui pour la vie éternelle. Спасибо Тебе, Господь, Merci, Seigneur, за нашу церковь. pour notre Église. Спасибо Тебе за все служения, которые проходят. Merci pour tous les ministères qui se passent en ce moment. Спасибо Тебе за команду, за пастора, Господь. Спасибо Тебе за каждого служителя. Merci pour l'équipe pastorale. Merci pour chaque serviteur. Спасибо Тебе за каждого брата, за каждую сестру. Merci pour chaque frère, pour chaque sœur. Спасибо Тебе за каждого ребенка, за каждого подростка. Merci pour chaque enfant, pour chaque adolescent, pour chaque jeune. Спасибо Тебе за то, что Ты, Господь, созидаешь эту церковь. Merci parce que c'est toi qui fortifies cette Église. Мы просто высвобождаем Твою милость и Твою благодать в каждое служение. Et nous déclarons ta paix dans chaque ministère. Мы благодарим, Господь, Тебя за то, что Ты имеешь хорошие планы, хорошую волю для этой церкви. Nous te remercions parce que tu as des bons plans, tu as un appel pour cette Église. Спасибо Тебе за то, что Твое Слово, оно научает, назидает и наставляет нас в истине. Merci parce que ta parole nous enseigne, nous dirige, nous met sur le bon chemin de la vérité. И мы просим сейчас, Господь, чтобы то слово, которое прозвучало сегодня, Et nous demandons à ce que la parole qui sera prononcée, déclarée aujourd'hui, оно просто принесло тот плод, для которого Ты его послал. qu'elle puisse apporter le fruit pour lequel tu envoies cette parole. Мы благодарны, Господь, за нашу группу прославления. Et nous te remercions pour notre groupe de louanges. И, Господь, мы благословляем их, благословляем сейчас все инструменты голоса. Seigneur, nous bénissons tous les instruments et nous bénissons toutes les voix. Мы благословляем все, что будет происходить от самого начала до самого конца в этом служении. Nous bénissons tout ce qui va se dérouler aujourd'hui, du début jusqu'à la fin de ce culte. И мы просто сейчас умоляемся для того, чтобы Ты возвеличился в этом служении. Et maintenant, nous nous rendons petits pour que toi, tu puisses être élevé. Пускай, Господь, не будет видно нас, но пускай будет видно Тебя. Seigneur, que nous ne soyons pas vus, mais que c'est toi qui sois au-devant. Пускай не будет слышно нашего голоса, но пускай будет слышен Твой голос. Seigneur, que nos voix ne soient pas entendues, mais que ce soit ta voix qui soit entendue. Пускай, Господь, все, что будет происходить, это будет просто открытые небеса прямо над этим служением. Et que tout ce qui va se passer aujourd'hui, que ce soit le ciel qui soit ouvert sous ce culte. Спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Мы благодарны Тебе за эту страну, в которой мы живем. Nous te remercions pour le pays dans lequel nous vivons. Мы благословляем сейчас всех правителей, которые управляют этим государством.
Nous bénissons et toutes les personnes qui sont en charge dans ce pays, qui occupent des postes pour prendre des décisions. Мы призываем просто сейчас милость Божью, мы призываем сейчас мудрость Божью на каждого из них. Et nous déclarons la sagesse et la bonté de Dieu sur chacun d'entre eux. Мы высвобождаем просто сейчас правильные решения, которые они принимают. Et nous déclarons qu'ils vont prendre des bonnes résolutions. Чтобы эти решения, они соответствовали небу. Et que ces résolutions soient par rapport à ce que tu as déjà décrété au ciel. Господь, мы как власть имеющие говорим, на этой земле да будет воля Твоя, как на небе. Seigneur, comme des personnes ayant le pouvoir, nous déclarons que sur cette terre, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. И, Господь, мы говорим, что на этой земле Ты утверждаешь престол Твоего правления. Et nous déclarons que sur cette terre, tu confirmes ton trône de direction. Чтобы законы Царства Божьего и управление Царства Божьего было во всех сферах жизни. Et que la loi du royaume des cieux et la direction soient confirmées sur cette terre au nom de Jésus. И мы сейчас провозглашаем просто жизнь в тех людей, которые заражены каким-то вирусом или поражены какой-то болезнью. Et maintenant, nous déclarons la vie, la guérison sur des personnes qui sont atteintes par la maladie ou bien par le virus. Мы сейчас высвобождаем просто исцеление Божье от макушки головы до подошвы ног. Et nous déclarons la guérison de la plante des pieds jusqu'à leur tête. И мы покрываем эту страну, покрываем нашу землю. Et nous couvrons ce pays, nous couvrons notre territoire Защитой Божьей и кровью Агнца. par la protection et du sang de l'agneau. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus. Господь, спасибо Тебе. Merci Seigneur. Мы благословляем Тебя. Nous te bénissons. Спасибо. Группа Merci. прославления, вы можете начинать. Превратил, слепые глаза ты открыл, не таких, как ты. Ты нас из праха поднял, свет твой во тьме посиял, не таких, нет как ты. Наш Бог целитель, силы его силе, наш Бог, наш Бог. Ты нас из страха поднял, свет твой во тьме посиял.
Название темы «От тревоги до покоя». Le thème de la prédication aujourd'hui, de la panique jusqu'au calme. От тревоги к покою. De la panique jusqu'au calme. Основное место из Писания, которое мы возьмем с вами, это Евангелие от Иоанна, 14 главу. Le texte biblique de base que nous allons prendre, c'est l'évangile de Jean, le chapitre 14, И первый стих. et le premier verset. Иоанна 14:1. Тут написано такие слова. «Да не смущается сердце ваше, веруйте в Бога и в меня веруйте». Évangile de Jean, le chapitre 14, le verset 1, il est écrit que votre cœur ne trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Итак, Et это voilà. слова Иисуса Христа. Он говорит, «Да не смущается сердце ваше». Et voilà, ce sont les paroles de Jésus qui dit que votre cœur ne se trouble point. Я думаю, что эти слова, они находят отклик, и они также актуальны и сегодня, особенно сейчас для каждого из нас. Et je pense que ces paroles retrouvent une certaine résonance et elles sont d'actualité aujourd'hui pour chacun d'entre nous. И когда мы говорим, когда мы читаем, Иисус говорит, да не смущается сердце ваше, речь не идет о том, что он говорит во множественном числе, он обращается к каждому лично, да не смущается. Если я могу перефразировать, я могу сказать, да не смущается твое сердце. Et quand nous lisons qui dit que votre cœur ne se trouble point, il ne parle pas à la multitude, il parle à un cœur particulier. Voilà pourquoi si je peux paraphraser, il dit que ton cœur ne se trouble point. Что такое смущение? Que veut dire être troublé? Потому что это важный момент. Parce que c'est un moment. Смущение – это когда что-то заставляет или застает врасплох. Le trouble, c'est quand quelque chose te prend au dépourvu. И человек внутренне впадает в таком состоянии растерянности. Он не знает, что ему делать. Et la personne, dans son fort intérieur, se retrouve dans une situation qu'il est perdu. Il ne sait pas qu'est-ce qu'il faut faire. И он как бы теряет контроль, уверенность в себе, он испытывает какое-то чувство незащищенности, да? Он как бы какой-то дискомфорт, он не защищен, он чувствует, что он как бы почву под ногу, он потерял, так как сказать. Et dans cet état, la personne est comme perdue et n'a plus de confiance en lui. C'est comme si sous ses pieds, il ne sent plus qu'il y a un fondement. И также это, можно говорить, что смущение это своего рода как смятение, это волнение, которое связано с утратой самообладания. То есть ты теряешь внутреннее равновесие, когда ты сталкиваешься с чем-то. Et le trouble, c'est également quand tu perds l'équilibre intérieur par rapport à la situation qui est devant toi. Итак, да не смущается сердце ваше, верите в Бога и в меня веруйте. Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Другой, я взял еще другие два перевода. J'ai pris deux traductions, j'ai pris l'autre traduction. Я вам скажу, какие. То есть здесь также написано, другой перевод, не позволяйте беспокойству овладеть вами. Верьте в Бога и верьте в меня. И другой перевод. Пусть не тревожится сердце ваше. Доверьтесь Богу и мне доверьтесь. Не падайте духом. Alors ici, j'ai pris deux traductions. La première traduction qui dit que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Et ne permet pas que le trouble prenne le dessus sur nous ou bien nous possède. Et l'autre, il est dit, ne perds pas espoir, crois en moi. Итак, поэтому термин смущение, который переведен здесь как смущение, это точно
точно так же, который означает как бы беспокойство или тревога. Et le terme ici qui dit ne perds pas espoir est traduit comme le trouble que quelqu'un a devant une certaine situation. Тут речь не идет о том, когда мы говорим смущение, что стеснение, да, застенчивость. Нет, не в этом смущении. Тут смущение в смысле что-то, которое прямо поколебал как как сказать, твой покой, который принес перемены, резкие перемены, и ты не знаешь, как быть. Ici, quand on parle du trouble, ce n'est pas parce qu'une personne a honte, on parle d'une situation qui fait qui t'amène dans un certain disconfort, tu perds l'équilibre par rapport à cette situation. И этот разговор состоялся между Иисусом Христом и своими учениками. Это было в горной комнате, где он собрался для того, чтобы есть с ним последнюю Пасху. Et cette conversation a eu lieu entre Jésus-Christ et ses disciples. C'était dans la chambre haute quand ils étaient ensemble. И Иисус, разговаривая с учениками своими, et Jésus parlant avec ses disciples, говорил им некоторые вещи, которые были не из приятных для них. Et il leur dit certaines choses qui n'étaient pas bon à entendre pour eux. Потому что, когда мы читаем, то есть это 14 глава, но 14 глава это идет после 13 главы. И поэтому... Quand nous lisons, c'est le verset 14, mais le chapitre 14, mais le chapitre 14 vient avant le chapitre 13. Итак, да не смущается сердце ваше, так как завершение, он понимает все, что произошло в 13 главе, все, что он им говорил, и потом в 14 главе, первым стихом, он говорит, да не смущается сердце ваше. И мы должны понимать, что Библия, когда Иисус говорил, Библия не была написана там главами, и так далее, это был разговор, это был непрерывно, это вместе, это уже те люди, которые, как сказать, транслировали Библию, которые занимались редакцией, так скажем, если так можно говорить, именно они стали пунктуацией. То есть это был разговор, который продолжался. Et nous devons comprendre avec vous que quand Jésus dit que votre cœur ne se trouble point, c'était le résumé ou bien la conclusion de ce qui a été dit au début dans le chapitre 13. Alors nous devons comprendre que c'était une conversation. En ce temps, il n'y avait pas les versets, mais Jésus avait toute une conversation complète. Maintenant, c'est ceux qui ont fait la rédaction de la Bible qui ont mis les chapitres, qui ont mis les versets. Итак, поэтому Иисус не случайно сказал им, не смущайтесь. Voilà pourquoi ce n'est pas par hasard que Jésus leur a dit que ne soyez pas troublés. Потому что, скорее всего, он увидел, он заметил в них это смущение. Certainement, il avait vu, il avait remarqué en eux ce trouble. И смущение, оно приходит. То есть есть пути, которые она использует для того, чтобы прийти в нашу жизнь, в мою жизнь и в твою жизнь. Le trouble arrive. Il y a des chemins par lesquels le trouble peut arriver dans ta vie et dans ma vie. И мы с вами посмотрим, я хочу, мы открыли свои Библии, сейчас Первое Царство, 17 глава, стих 11. Мы увидим один из путей, как приходит смущение. Это уже нам всем известная история. Мы можем открыть, чтобы просто убедиться, увидеть это своими глазами. Et j'aimerais que nous puissions ouvrir la Bible dans le 1 Samuel, le chapitre 17, le verset 11, pour que nous puissions voir avec vous par quel chemin le trouble peut venir, parce que c'est une histoire que nous connaissons tous. Первое Царство, 17 глава, стих 11. Le 1 Samuel, le chapitre 17 et le verset 11. Я говорю, что это сегодня учение, это не проповедь, поэтому учение мы можем взять время, открыть свои Библии, посмотреть, это правильно, чтобы мы могли идти вместе. Voilà pourquoi je dis aujourd'hui, ce n'est pas la prédication, mais c'est un enseignement. Quand on parle d'enseignement, on doit prendre le temps d'ouvrir notre Bible et puis de lire ensemble. Это история Давида и Голиафа, и мы знаем с вами, что
vraiment srajeni ili do srajeni na pesa što techeni sarakadni to jest Goliath on prakadil on gavaril slava on prakadil to jest on tamprosa ugrajal on panasil on все что мог он делал в отношении к израильскому народу. Et nous savions que c'est l'histoire entre David et Goliath et que nous connaissons très bien. Et pendant 40 jours, Goliath allait d'un côté à un autre côté, il vocifiait, il parlait, il déclarait les paroles contre le peuple de Dieu. И в стихе 11 написано такие слова. «И услышали Саул и все израильтяне эти слова филистимлянина, и очень испугались и ужаснулись». Et il est écrit dans 1 Samuel, chapitre 17, le verset 11, « Saül et tout Israël entendirent ces paroles du Philistin, et ils furent effrayés et saisis d'une grande crainte. » Итак, И вот. написано здесь, что Саул и все израильтяне, они услышали слова, которые говорил Голиаф. Et il est écrit ici que Saül et tout Israël entendirent les paroles que prononçait qui? Le Philistin Goliath. То есть от слов, которые... То есть, смотрите, Голиаф их никого не побил, Голиаф никого не зарезал, Голиаф еще никого там ничего не... Он говорил слова, и они услышали слова, испугались и ужаснулись. Et il était dit ici que Goliath ne l'a pas frappé, Goliath n'a encore tué personne, il proclamait juste les paroles. Et eux, ils entendirent et furent effrayés et saisis d'une grande crainte. То есть мы можем видеть, что смущение или же ужас, или же он приходил к ним от чего? От того, что они услышали. Et nous pouvons voir ici le trouble où la crainte est venue en eux de ce qu'ils avaient entendu. Другое место Писания мы можем открыть первое послание Петра, 3 главу. Et nous pouvons ouvrir un deuxième passage biblique, le premier Pierre, le chapitre 3. Первое послание апостола Петра, 3 глава, стих с 14 стиха, я буду читать. Написано здесь такие слова. «Но если и страдаете за правду, то вы блаженны, а страха их не бойтесь и не смущайтесь». Il est écrit dans le premier épître de l'apôtre Paul à Pierre, le chapitre 3, le verset 14. D'ailleurs, quand vous souffriez pour la justice, vous serez heureux. N'ayez aucune crainte et ne soyez pas troublés. Конечно, когда мы читаем на русском, временами не очень понятно, да? Страха их не бойтесь. Et bien sûr que quand nous lisons en russe, nous comprenons très bien quand on dit que n'aie pas peur de leur crainte. Расширенный перевод или же еврейский перевод Нового Завета говорит так. Et si nous prenons une traduction beaucoup plus détaillée, hébreu, il dit ceci. Но даже если вы страдаете из-за праведности, то вы благословены. Более того, не бойтесь того, чего боятся другие, и не страшитесь. Il est écrit, même si vous souffrez de la justice, vous êtes bénis. Bien plus que cela, n'ayez pas peur, même si vous avez peur de ce que les autres ont peur, ne soyez pas troublés. То есть, другой перевод здесь говорит такие слова. Слово «страх», в другом месте написано слово как слово «террор». Et ici, la traduction dit le mot crainte, c'est comme la terreur. То есть, можно говорить, что не бойтесь устрашения их. То, что они вас устрашат, то, что они хотят, чтобы вы побоялись. То есть, все делается, чтобы вы побоялись, но вы не бойтесь. Вот о чем речь идет. Ici, c'est comme si on est en train de dire, n'ayez pas peur de tout ce qu'ils sont en train d'entreprendre pour que vous puissiez avoir peur.
И даже в 6 стихе здесь, да, в этом же главе, в 6 стихе один из стихов, который не очень понятно, если мы внимательно читаем, возможно. Я читаю 6 стих. Написано здесь. Так Сара повиновалась Аврааму, называя его господином. Вы, дети ее, если делаете добро, и не смущайтесь ни от какого страха. Как понятно? Et comme il est écrit ici, comme Sarah a été en entière situation à Abraham, vous, ses enfants, n'ayez pas crainte. То есть не смущайтесь ни от какого страха. Et n'ayez peur d'aucune crainte. Как бы непонятно. Тут на самом деле о чем речь идет? Что De quoi on parle ici? Que Sarah, ты повиновалась своему мужу, ты поступала правильно, ты делала то, что ты повиновалась своему мужу, ты поступала правильно. Поэтому не бойся то, что люди будут говорить, не бойся то, что они хотят от тебя, как ты можешь так его называть господином, как он кто такой. То есть не бойся этого. Вот о чем речь идет. ici on parle comme Sarah qui était en entière situation à son mari. On dit que les gens vont parler du fait que tu appelles ton mari Seigneur. N'aie pas peur de cela. И ты делаешь добрые дела, тоже не бойся, то, что люди будут говорить, почему такие вещи делаешь, почему. То есть люди как бы выражают свое недомогание, выражают свое недовольство, выражают свое, так скажем, свой террор, как бы хотят тебя устрашить. Но ты пусто, то есть ты не смущайся от этого, то, что они хотят. То есть пусть твоя вера не колеблется, ты стой твердо, пусть паника не придет в твое сердце. Et quand tu fais les bonnes œuvres, les gens vont chercher à parler contre toi, ils vont chercher à t'intimider, ils vont chercher à t'apporter une certaine crainte. N'aie pas peur de cela, que ton cœur demeure en paix. Поэтому мы здесь с вами увидели, что на самом деле смущение. Voilà pourquoi также, avec vous, nous avons vu ici que le trouble, оно также приходит через то, что мы слышим, оно приходит через то, что мы ощущаем извне, то есть от людей, которые могут нас окружать, от их действий. et nous voyons ici que le trouble vient de ce que nous entendons, vient du fait des personnes qui sont autour de nous, de la manière dont ils agissent, c'est de cette façon que le trouble vient dans nos vies. Посмотрим, что говорит. Я говорю сегодня учение, поэтому, пожалуйста, это правильно, что мы открывали Писание, мы смотрели. Мы можем с вами открыть пророк Исаия. Et je dis qu'aujourd'hui, c'est l'enseignement. Voilà pourquoi vous pouvez ouvrir votre Bible. Nous allons passer par les passages bibliques. Nous pouvons ouvrir avec vous le livre d'Ésaïe, 21 главу. le chapitre 21. Я читаю со 2 по 4 стиху. Je lis à partir du verset 2 jusqu'au 4e verset. Итак, я читаю пророк Исаия, 21 главу, с 2 по 4 читаю. Грозное видение показано мне. Грабитель грабит, опустошитель опустошает. Восходи, Элам, осаждай Мид. Всем стенаниям я положу конец. От этого чресла мои трясутся. Муки схватили меня, как муки рождающие. Я взволнован от того, что слышу. Я смущен от того, что вижу. Сердце мое трепещет. Дождь бьет меня. Дрожь бьет меня. Отрадная ночь моя превратилась в ужас для меня. Ésaïe 21 глава, chapitre 21, le verset 2. Une vision terrible m'a été révélée. L'oppresseur opprime, le dévastateur dévaste, monte et l'âme. Assiège Médian, je fais cesser tous les soupirs. Le verset 3. C'est pourquoi mes reins sont remplis d'angoisse. Des douleurs me saisissent, comme les douleurs d'une femme en travail. L'espace m'empêche d'entendre. Le tremblement m'empêche de voir. Le verset 4.
Mon cœur est troublé, la terreur s'empare de moi, la nuit de mes plaisirs devient une nuit d'épouvante. Здесь пророк Исаия описывает состояние его, когда он получил видение от Бога. Ici, le prophète Ésaïe est en train de décrire la manière dont il était quand il a vu cette vision. И то, что он увидел, то есть у него была отрадная ночь, у него была прекрасная ночь. Все было хорошо. Tout était bon avant cela, il avait une bonne nuit. Написано, что третий стих, от того, что он увидел и услышал, написано здесь в третьем стихе, что его чресла трясутся, муки схватили его, как муки рождающие. То есть внутри были такие сложные переживания. Он начал просто как внутренние схватки своего рода. Il est écrit ici, quand il a vu cela, au verset 3, qu'il avait les angoisses, il avait les douleurs qui l'ont saisi, comme la douleur d'une femme en travail, il avait les spasmes. И написано, что он говорит, что я взволнован. Пришло волнение. Il est écrit ici qu'il a eu, il a eu comme le tremblement l'empêchait. Он взволнован от того, что он слышал, и он смущен от того, что он увидел. Il a tremblé de ce qu'il a entendu et il était dans le trou de ce qu'il a vu. То есть мы видим, что волнение также пришло от того, что он и услышал, потому что это было видение. То, что он увидел, также повлияло на него. То есть пришло смущение также в его жизнь, потому что когда Бог ему показал, он просто за что, как, и все. Он потерял сон, он потерял ночь, и все плохо стало. Et il est écrit que le trouble est venu de ce qu'il a entendu, de ce qu'il a vu, et de ce fait, il y a la panique qui est venue, qu'il a perdu même le sommeil. Смотрите, как же смущение, потом где смущение базируется. Смотрите, у него был, у Исаия была отрадная ночь, то есть прекрасная, спокойная, хорошая ночь. Et regardez où arrive la panique, parce que Ésaïe avait une bonne nuit, là où il avait le sommeil, une nuit paisible. В четвертом стихе мы видим, что как результат смущения, как результат того, что он пережил, его сердце, написано здесь, сердце мое трепещет теперь. Et ici, on voit comme le résultat de cette panique, dans le verset 4, il dit « Mon cœur est troublé ». То есть, смущение, которое пришло в его жизнь, оно открыло дорогу к его сердцу. И сердце уже начало переживать то, что было извне. Оно вошло и до его сердца. Et le trouble qui est venu dans sa vie a touché juste dans son cœur et son cœur était devenu maintenant troublé. И кроме этого, даже у него даже теперь было, даже его бросало в дрожь, даже дрожь уже была у него, получается. Et il dit, il avait même les tremblements, la terreur qui sont emparés de lui. И ужас также пришел. Et il y a également la terreur qui s'est emparée. Поэтому мы можем видеть, что определенные события, которые мы можем видеть, или же определенные вещи, которые мы можем слышать, или другими словами, некоторые вещи, которые мы можем ощущать, они могут привести тревогу, они могут привести смущение, они могут привести, как сказать, trouble, такой как дисбаланс в нашу жизнь. Et nous pouvons voir ici certaines choses que nous pouvons entendre, que nous pouvions voir, peuvent apporter la panique, le trouble dans notre vie. И мы с вами даже некоторые передачи я видел по телевидению, когда человеку закрывают или глаза, только не помню, и там какой-то аквариум стоит, потом он должен туда руку положить, и туда ложат там все, что угодно. Иногда, знаешь, у тебя будет нормально, ты ложишь руку, и когда ты касаешься, ты чувствуешь, что там, допустим, змея, сразу все реагирует. То есть иногда смущение, такая ситуация, она приходит от того, что ты, к чему твое тело, оно прикоснулось. То есть наши органы чувств также являются дверьми, через которые смущение может прийти в нашу жизнь, в наше сердце.
Et nous avons vu avec vous qu'il y a certaines émissions de la télévision on bande les yeux à une personne, qu'on lui demande de mettre les mains dans un aquarium. Une fois qu'il a plongé sa main dans l'aquarium, qu'il aille toucher un serpent, directement son cœur réagit. Donc nous pouvons voir avec vous qu'au travers de nos organes de toucher, la panique, le trouble peut rentrer également dans notre vie. Итак, я говорю, что учение мы не спешим, мы должны идти мало-помалу. То есть это пути, потому что мы живем в той обстановке, где важно эту тему понимать правильно, и это поможет всем нам. Et je dis que c'est un enseignement, nous ne sommes pas pressés, nous allons petit à petit, je suis en train de parler des chemins par lesquels peut venir la panique et le trouble, et nous devons comprendre cela selon le contexte actuel. Итак, мы видели, что смущение, оно приходит, то есть оно обычно оно не в тебе, оно находится вне, но определенные события или слова, или то, что происходит, оно попадает на твое поле зрения, через твои органы чувств, которые есть, они могут через твои осязания, слух и так далее, они могут зайти в тебе, и они сразу касаются твоего сердца. Et nous disons que la panique, le trouble est d'habitude à l'extérieur, mais au travers des situations, des faits, cette panique, ces troubles peuvent, au travers des organes de toucher que nous avions, rentrer dans ta vie. Amen. Это то, что мы прочитали с вами. Есть, конечно, другие места Писания, которые я могу показать, но я на это показал то, что я смог показать. Ça, c'est ce que nous avons lu avec vous. Il y a certains passages bibliques qu'on pouvait également montrer, mais ça, c'est ce qu'on a lu et que je vous ai montré. Но я хотел также, чтобы мы немножко подумали по-другому, немножко мы поразмышляли с другой стороны, с другого угла. J'aimerais que nous puissions penser avec vous d'une autre manière, nous puissions réfléchir aussi d'un certain angle. Здесь слова Иисуса Христа, да не смущается сердце ваше, верьте в Бога и в меня верите. Ici, les paroles de Jésus-Christ qui nous ont déclaré que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Я хочу говорить также, я хочу сказать тебе, хочу сказать себе, всем нам, что в этих словах Иисуса Христа это слова, которые приносят надежду. Et je veux dire à toi, je veux dire également à moi, les paroles que Jésus-Christ a déclarées, ce sont les paroles qui apportent de l'espoir. Хотя, когда мы читаем все, что было до этого, мы можем думать, почему бы это? Et bien sûr que si nous lisons ce qui était avant tout cela, on peut se poser la question, c'était en rapport par rapport à quoi? Мы с вами, как верующие, avec vous en tant que les chrétiens, мы живем в этом мире еще. Хотя Иисус говорит, что мы уже не от этого мира, но пока мы еще находимся в этом мире. Nous vivons avec vous encore dans ce monde, bien que Jésus a dit, nous ne sommes pas de ce monde, mais nous sommes encore dans le monde. И то, что я хочу сказать каждому из нас, что несмотря на то, что мы учим правильно мыслить, мы учим обновление разума, мы учим смотреть только на положительное, мы учим всему этому, все это правильно. Но j'aimerais dire à chacun de nous, peu importe ce qui se passe, c'est bien que nous enseignons du fait qu'il faut réfléchir correctement, qu'il faut avoir le renouvellement de l'intelligence, qu'il faut regarder positivement aux faits. Что мы учим, что нужно смотреть только на правильные вещи, потому что и так далее, и так далее. То есть мы учим, это правильно, ничего плохого там нет. Et nous enseignons qu'il faut regarder positivement à des choses, il n'y a rien de mauvais par rapport à cela. И с другой стороны, я не думаю, что мы с вами лучше, чем Иисус Христос, который навалил на своих учеников столько информации, которые их прямо в угол заставил. Et je ne pense pas que vous et moi, nous sommes mieux que Jésus-Christ qui envahit ses disciples avec des informations. То есть, смотрите, если он говорит, да не смущается, вопрос, откуда могло прийти смущение? От слов
который им сказал Иисус Христос. Et Jésus leur dit, ne soyez pas troublés. Mais d'où pouvait venir le trouble? Mais le trouble est venu des paroles que Jésus leur a prononcées. Другими словами, что я хочу тебе сказать, что я хочу себе сказать. En d'autres mots, qu'est-ce que je veux te dire? Qu'est-ce que je veux me dire? Мы никогда с тобой, Иисус этим как бы говорит, если мы посмотрим этот стих, что не должен бояться негативную информацию. Au travers de Мы не ce verset, сможем спрятаться от негативных новостей. au travers de ce verset, Jésus veut nous dire que nous ne devons pas avoir peur des informations négatives, ou encore mieux, nous ne pouvons pas nous cacher des informations qui sont négatives. Мы живем в этом мире, и так или иначе, даже если ты не ищешь негативную информацию, она до тебя доходит. Nous vivons dans ce monde, même si tu ne recherches pas les informations négatives vont arriver jusqu'à chez toi. Мы наставляем позитив, но хотим мы или нет, все негативное, все информации, так или иначе, они до нас каким-то образом доходят. Que nous le voulons ou pas, les informations négatives arriveront jusqu'à nous. И этот стих дает тебе и мне надежду. Какой бы информация как негативная, какая бы устрашающая информация. Иисус говорит здесь, да не смущается твое сердце. Мысль, что в этом стихе 14:1 Иисус, который является Господом, Он, который любит людей больше, чем я и ты, мы любим людей. Он, который свою жизнь, мы с тобой, мы только говорим, что мы любим людей. Но я не знаю, готовы ли мы умереть за людей. Но Он, Иисус Христос, умер за людей. Но при этом Он не остановился, чтобы им сказать эти новости. При этом Он потом говорит, да не смущается твое сердце. Ici, au travers de ce verset, Jésus-Christ qui aime les hommes, qui aime les humains, toi et moi, nous aimons les humains. Lui qui a donné sa vie pour les humains, après ces nouvelles, il leur a dit que votre cœur ne se trouble point. Это грань тонкая, если вы просто это видели. Поэтому вопрос не в том, что мы попадаем там, где есть негативная информация, там, где есть угрозы, там, где есть люди хотят нас угрожать, там, где люди хотят на нас как бы расправу устраивать, и там, где нам говорят, все, там столько смертей, там столько... Вопрос не в этом. Вопрос, как твое сердце, оно смутится от этого, или же ты будешь хранить веру в Бога и в Иисуса Христа. Et ici, la question n'est pas de savoir dans quelles circonstances négatives tu es tombé, dans une situation de danger, dans une situation où les personnes veulent te faire du mal. La question est de savoir est-ce que ton cœur est troublé ou bien tu vas garder la foi. Смотрите, да, на самом деле, и вы скажете, пастор, что такое Иисус сказал им, что это было так важно. Если мы читаем с вами 13 главе, то мы увидим разговор Иисуса с учениками своими. Et vous pouvez vous poser la question, pasteur, qu'est-ce que Jésus-Christ leur a dit à tel point qu'ils devaient être troublés? Quand nous lisons avec vous le chapitre 13 de l'évangile de Jean, nous pouvons voir ce qui suit. Иисус говорит о предательстве Иуды. Jésus parle du fait que Judas va le renoncer. То есть Иисус, я скажу все три, потом переводят, Иисус говорит о том, что Иуда его предаст. Иисус говорит, что Петр отрекется от него. И как следствие, каждый из них в шоке. Они начинают думать, но если и Петр такое может делать, то кто мы такие, наверное, и мы тоже смотрим, ну, не я ли, Господи, ну, не я ли, наверное, кто-то из нас, ну, то есть, каждый видит себя потенциально в этом. И кроме этого,
Иисус говорит им такие слова, только подумайте, говорит такие слова, что я вас оставляю, я куда-то иду. И куда я иду, вы не можете прийти со мной. Что вы не сможете сейчас, а потом вы поймете, сейчас вы не можете прийти ко мне. И ученики стоят и думают, мы все оставили, ходили с ним, и все. И теперь он, среди нас есть предатели, среди нас оставляют, и он куда-то идет, и мы не знаем, куда он идет, мы не поймем куда. Только смотрите, все это. Et ici, Jésus est en train de dire à ses disciples, après ce qu'il a dit que Judas va me trahir, il va se renoncer à moi. Pierre va se renoncer à moi. Ici, les disciples se posent la question, si Pierre peut se renoncer à Jésus, à plus forte raison que nous. Et il dit, là où je vais, vous ne pouvez pas aller avec moi. Вот состояние учеников. Мы с тобой, мы там свою жизнь посвятили тебе, там, ты сказали, идите за мной, там, все, мы за тобой пошли. И теперь ты нам говоришь, что я вас оставляю, куда иду, вы не можете знать. Вы вообще, на самом деле, вы предатели, на самом деле. Вы все, не вы все, но вот, предаст меня. И каждый говорит, а вдруг я. Он на это не отвечает. То есть, вот такая картина перед учениками стоит. Voilà quelle image se trouve, dans quel état se trouvent les disciples quand Jésus leur dit que là où je vais, vous ne pouvez pas aller avec moi, vous allez me trahir. Поэтому, конечно же, в их сердцах пришла тревога. Bien sûr que dans leur cœur est arrivé le trouble. И мы знаем с вами, что тревога всегда завладевает сердце человека. Et nous savons toujours avec vous que le trouble prend toujours le contrôle, remplit le cœur de l'homme. Мы с вами это прочитали в Исаии. Nous avons lu avec vous dans le livre d'Ésaïe. Поэтому Иисус также и говорил, да не смущается, что сердце ваше. Et voilà pourquoi Jésus dit que votre cœur ne soit pas troublé non plus. И мы читали, когда Исаия, он увидел это пророчество в 21 главе, он говорит потом в его сердце пришла эта тревога, она вошла в его сердце. А Библия говорит нам, что больше всего хранимого, чего храни свое сердце. Почему? Потому что в сердце источники жизни, но не источники смущения, или страха, или боязни, или беспокойства. Et nous avons vu avec vous dans le livre Ésaïe, quand il a vu la prophétie, quand il a vu cette image, le trouble est venu dans son cœur. Et Jésus a dit que votre cœur ne soit pas troublé. Dans le livre de Proverbes, il est écrit, mon fils, n'oublie pas des renseignements. Ce qu'il faut garder, garde ton cœur. De tes cœurs viennent les sources de vie. Amen. Amen. Итак, я просто показал всем нам. J'ai juste montré à chacun d'entre nous. Потому что иногда мы с вами, как верующие, мы становимся какие-то ненормальные. Почему? Мы ведем себя словно какие-то ненормальные. Parce que vous et moi, en tant que chrétiens, souvent, nous nous comportons comme des personnes qui ne sont pas normales. Мы живем в обществе. Nous vivons dans la société. Мы не можем закрыть глаза, говорить, что нас тут нет. Nous ne pouvons pas fermer nos yeux pour nous dire que nous ne sommes pas dans la société. Ты можешь делать вид, что я верующий, я это не вижу, но ты видишь на улице, ты это увидишь, что вот эта ситуация есть. Tu peux ne pas croire, tu peux aller dans la rue, tu vas voir que cette situation existe. Здравость, которую мы имеем, что мы обновляем свой разум, мы имели здравость в вере, это не отвергать какие-то вещи, что этого нет или нет. Это то, что вместо того, чтобы отвергать, мы должны иметь надежду, веру в Бога и в Иисуса Христа. Да не смущайтесь различными родами. Читайтесь, да не смущайтесь, то, что, возможно, прочитали. Да не смущайтесь, те, что, возможно, соседи вам сказали. Верьте в Бога и верьте в Иисуса Христа. Et le fait d'avoir une foi équilibrée veut dire que n'ayez pas peur de ce que vous avez entendu, n'ayez pas peur de ce que vous avez vu, n'ayez pas peur de ce que le voisin vous a dit, croyez en Jésus-Christ. Смотрите, и потом Иисус говорит. Et Jésus leur dit, il dit à ses disciples, Место интересное. et un passage intéressant, верьте в Бога, croyez верьте en в Dieu, Бога и в меня веруйте. croyez en Dieu et croyez en moi. О чем речь
идет? De quoi on parle ici? Дело в том, что ученики Иисуса Христа, апостоли, они были евреями, Le problème est que les disciples de которые Jésus-Christ, верили в Бога. le problème est que les disciples de Jésus-Christ étaient des Juifs qui croyaient en Dieu. Итак, смотрите, Иисус говорит, Et regardez, Jésus dit, и в меня веруйте. croyez en Dieu et croyez en moi. Потому что, я повторяю, что ученики, они были евреями. Parce Они que и je так в Бога répète, les disciples étaient des Juifs, ils croyaient également, ils croyaient en Dieu. И Иисус здесь как бы говорит им, что ваша вера, которую вы имели в Бога, должна послужить точкой опоры, чтобы прийти к вере во мне, как в Иисуса Христа. Ici, Jésus est en train de leur dire que votre foi que vous avez eue en Dieu doit servir comme de point de contact pour croire en Jésus-Christ. Он говорит, верьте в Бога, но и во мне верьте. И вот, Croyez я en Иисус Dieu Христос. et croyez en moi, Jésus-Christ. Потому что в иудаизме, который был их вера, они верили в Бога Отца, что Отец Авраам, они как бы были, как мы называем, да, верующими. То есть мы сейчас, когда мы говорим верующими, мы должны понимать, что там было иудаизм. Это не было христианство, это было иудаизм. И Иисус проповедовал в то время, когда был именно сильный иудаизм. Et nous devons comprendre avec vous, en ce temps-là, les Juifs étaient dans le judaïsme. Quand Jésus leur apportait ces paroles, ils étaient ancrés dans le judaïsme, c'est-à-dire croire en Dieu le Père. Notre Père, c'était Abraham. Поэтому для них это не было, знаете, сказать, что ученики, они верующие, это были верующие, но в Бога, не в Иисуса Христа как такового. Parce que pour eux, en ce temps-là, quand on disait qu'ils croyaient en Dieu, mais pas en Jésus-Christ comme le Dieu. Поэтому именно в этой главе, когда мы читаем внимательно, Иисус раскрыл, кто Он такой. Иисус раскрыл именно в этой главе, в стихе 6, Он говорит, я путь, я истина, и жизнь. Никто к Отцу не приходит, как только через меня. Voilà pourquoi quand nous lisons dans ce chapitre, le chapitre 14, Jésus dit au verset 6, Jésus lui dit, je suis le chemin, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. То есть Иисус, все, чему Он учится в этой главе, какой-то части, Он показывает взаимосвязь между Отцом и им, чтобы они, потому что они знали, что они верили в Отца, но Иисус их учитель. Теперь, как же они могут верить в Иисуса, точно так же, как они верили в Отцу? Вот дилемма, вот то, что Иисус пытался здесь разрушить в них, в их мышлении, что, ребята, вы верили в Отца, да, но Отец и я один. И в этой главе ниже Он говорит, кто видел меня, видел Отца. Я и Отец одно. Видевший меня, уже видел Отца. Dans ce chapitre, Jésus voulait leur montrer que celui qui a vu le Père, m'a vu également. Personne ne peut venir au Père que de passer par moi. Voilà pourquoi il voulait leur montrer ça, et c'est ce qui est montré dans ce chapitre. Иисус показал, потому что вера должна уйти от веры просто абстрактная, вера семейная, которая люди, я родился в христианской семье, или там бабушка была верующая, или дедушка был верующий, или мама верующая, или папа верующий, слава Богу. Но в каком-то моменте твоя вера должна уйти оттуда, и она должна прилепиться именно к Иисусу Христу, ибо Иисус в одном лице, Он олицетворял, Он был и Отец, и Сын. Он говорит, что
кто видел меня, уже видел Отца, поэтому я и есть тут. То есть, ребята, вы говорите, что вы верите в Отцу, а как вы пройдете к Отцу, если вы не через меня пройдете? Только через меня вы сможете к Нему пройти. Jésus, dans ce passage biblique, a en train de montrer que les gens qui se référaient qu'ils avaient la foi parce qu'ils sont nés dans une famille chrétienne, qu'ils avaient la foi de leurs parents, Jésus est en train de leur montrer qu'en même temps, à son image, il représentait comme le Père ou le Fils. Il a dit, celui qui a vu le Père m'a vu. Comment vous pouvez aller au Père sans passer par moi? Все это, что Иисус делает? Он дает им ключи к смущению. Он говорит, да не смущается сердце ваше. Теперь он дает, какие ключи у тебя есть, какие ключи у меня есть, какие ключи есть для того, чтобы вы могли не смущаться. Вот он раскрывает, как это. Et de tout cela, Jésus est en train de donner des clés. Quelles clés que vous aviez pour que vous ne soyez pas troublés. Voilà pourquoi il ouvre tout cela. Он говорит, вера в Бога и вера в Него. Как в Сына Божьего, как в Бога также. Как он говорит, Филипп говорит, ну хорошо, ты рассказал, ты показал. Ну ладно, вот теперь покажи нам Отца, и точно мы уже все, мы точно поверим, что это ты. Он говорит, Филипп, сколько я с вами? До сих пор ты меня отличал от Отца? До сих пор ты мне делал, что Отец там, а я как бы здесь? Филипп, и Отец, и я, мы одно. Il a dit à Philippe, tout le temps que je suis avec toi, tu ne vois pas, tu fais toujours la différence entre moi et le Père. Кто видел меня, он видел Отца. Если ты не видишь во мне, посмотри по моим делам, которые я творю. Посмотри то, что я творю. Regarde par rapport aux œuvres que j'accomplis. Поэтому первый Иисус показывает, что Premièrement, нам, как Jésus a montré, что нам, как ученики Его, когда речь идет о смущении, первое, у нас должна быть вера в Иисуса Христа. Comme il a dit à ses disciples, quand on parle de trouble, premièrement, on doit avoir la foi en Jésus-Christ. И второе, он идет дальше. Deuxièmement, Иисус учит их молитвы. Jésus leur enseigne la prière. Это стих 12, написано, истина говорю вам. Он говорит, истина говорю вам, верующий в меня, дела, которые творю я, и он сотворит, и более этих сотворит, потому что я к Отцу моему иду. И если чего попросите у Отца во имя мое, то сделаю. Да прославится Отец в Сыне. Если чего попросите во имя мое, я то сделаю. Jésus dit dans l'évangile de Jean, le chapitre 14, le verset 12, « En vérité et en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais, et il en fera de plus grandes, parce que je m'en vais au Père. Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. » Итак, Et voilà. Иисус Христос, Иисус, Он Jésus-Christ направляет взор учеников. И Он говорит, во-первых, я и Отец одно. Во-вторых, когда ты попросишь у Отца, не Отец сделает, а я отвечу. Jésus-Christ montre la direction à ses disciples que quand vous priez le Père, je le fais. Quand vous priez, et je vais le faire aussi. То есть то, что вы просите у Отца, Отец, ответ, который получает, именно я буду, именно я отвечать буду, именно я буду отвечать. Ce que vous allez demander au Père, c'est moi qui vais vous répondre. Нет разницы. То есть нет разницы между мной и Отцом. Просите в мое имя. Просите в мое имя. Demandez à mon nom. И вы получите.
et vous allez recevoir. Мы с вами, когда мы Vous et читаем, moi, нам немножко vous проще, et moi, quand nous lisons, c'est un peu beaucoup plus facile потому что мы с вами не евреи, parce que nous ne sommes pas avec vous Catholique. d'origine juive, которые воспитали иудаизм и знают, что есть Бог Отец, и все. qui étaient éduqués dans le judaïsme, qui savaient qu'il n'y a que le Dieu Père et c'est tout. И тут есть человек из плоти и крови, который делает себя равным Богу на наших глазах. Et ici, on voit quelqu'un qui est fait de chair et de sang, qui se met au même niveau que Dieu. И теперь нужно молиться именно ему. Даже они даже как сказать, в иудаизме они не молились каким-то святым. Да? У них даже нет такого понятия, как святых. Молиться Аврааму, там молиться, они молились Богу. И теперь есть человек, который говорит, теперь молитесь мне. Вот, я еще живой даже, вот, я еще такой, что молодой, я даже вашего поколения, теперь молитесь в мое имя. Только подумайте. Et dans le judaïsme, on ne devait pas prier même les saints. Même à Abraham, on ne devait pas le prier. On devait seulement prier à Dieu. Mais là, il se retrouve qu'il y a une personne qui est faite de chair, qui a le sang, qui est de votre génération, qui dit, maintenant, priez-moi. Это шокирующе. Это разрушает парадигмы. Оно выбивает в нас, как, знаете, все наши устои, которые могли быть. Оно просто выбивает. Ça choque le paradigme, ça nous dérange, ça nous enlève des fondements que nous avions. Но он говорит, Mais il dit да не смущается сердце ваше. que votre Vertiez. cœur ne soit pas troublé. Верьте. Croyez. Значит, от смущения, как противовес смущения, это вера в Иисуса Христа. Alors, donc ça veut dire que du trouble, comme on peut dire, l'opposé du trouble, c'est la foi en Jésus-Christ. Не смущайтесь, но верьте. Ne soyez pas troublés, mais croyez. Не смущайтесь, но верьте. Ne soyez pas troublés, mais croyez. Поэтому, дорогие, во-первых, Иисус в этом показывает, это все ключи к тому, как преодолевать как его, эти трубли, смущения. Et ce sont les clés comment surpasser les troubles. Верить в Иисуса Христа. Второе, Croyez en молиться Jésus-Christ. Ему. Deuxièmement, prier à Jésus-Christ. И третье, он начинает их учить о Духе Святом. Et troisièmement, il commençait à les enseigner par rapport à l'Esprit Saint. Это тоже в 14 главе. C'est toujours dans le chapitre 14. Он учит о Духе Святом. Il leur enseigne par rapport à l'Esprit Saint. И я думаю, что мы с вами продолжим тему в следующий раз. Je crois qu'avec vous, nous allons continuer ce thème la prochaine fois. Просто обобщая, я просто скажу тебе и скажу себе, просто как бы своего рода напоминание всем нам. En faisant le résumé, je voulais juste dire à toi et à moi-même également. Иисус не побоялся сообщить, открыть, показать какие-то информации, которые были не из приятных, которые были очень, так сказать, которые сбивали с толку вообще учеников. Et je veux juste dire que Jésus n'a pas eu peur d'informer, d'ouvrir, de montrer l'information qui pouvait troubler ses disciples. Конечно, мы сами не будем искать проблемы, да, мы должны быть мудрыми, да, мы не будем искать проблемы специально там все. Но не бойтесь, то есть не иметь такой позиции, что я не хочу знать, нет. Если оно пришло, все равно то есть, важно, как ты будешь реагировать, как ты пусть это, оно тебя смутит, оно тебя поколебает, оно тебя выбьет из толку или нет. Вот вопрос. Voilà pourquoi nous n'allons pas, bien sûr, aller chercher les problèmes. Il faut être sage. Mais la question est de savoir
quand cette information va arriver, est-ce qu'elle va te troubler? Иисус говорит, пусть он говорит, не смущается сердце ваше. Поэтому Иисус знает, что какая бы информация не поступила к тебе, ко мне, какая бы она ни была извне, через слова, через осязание, через того, что я почувствовал, через того, что сказали, покричали, нет разницы. Он говорит, не смущайся, но верьте. Значит, какая бы ни была информация, поток, нет разницы. Ты имеешь выбор. Принять или не принять. Ты можешь принять, что я буду верить. Значит, я не буду это принимать. Et Jésus dit, peu importe l'information que vous allez recevoir qui vient par nos organes de toucher, tu dois prendre la décision, est-ce que je veux continuer à croire ou pas? И есть рычаги, первые, которые мы смотрели, он показал, что он и Отец это одно. Это будет больше для них, мы верим, что Иисус это Бог, нам немного проще уже. И он, второе, мы должны молиться, именно молитва веры. Il y a les clés. Il y a les clés. La première clé est qu'ils puissent prier en Dieu et en Jésus-Christ. Pour nous, c'est beaucoup plus facile parce que nous prions en Jésus-Christ. Deuxièmement, il faut prier à Jésus. Amen. И потом мы продолжим то, что будет именно в следующий раз. Я верю, что мы будем сильно благословены, потому что сейчас давайте просто помолимся. Et nous allons continuer. Господа за это слово. Et nous allons continuer la prochaine fois. Je crois que nous serons bénis. Voilà pourquoi maintenant nous allons adorer le Seigneur. Nous allons prier. Nous remercions le Seigneur pour ce culte. Alléluia, Господь, спасибо за это слово. Alléluia, Seigneur, nous te remercions pour cette parole. За твое присутствие среди нас. De ta présence parmi nous. И за то, что ты говорил в каждое сердце. Du fait que tu as parlé dans chaque cœur. Спасибо, что ты можешь вести нас еще больше в учение. Merci que tu peux nous conduire encore plus dans l'enseignement. Чтобы мы имели основание, потому что учение именно строит наши основания. Pour que nous puissions avoir le fondement, parce que c'est l'enseignement qui construit, bâtit notre fondement. Благодарим тебя, Господь Иисус. Nous te remercions, Seigneur Jésus-Christ. Пусть смущение не овладевает твой народ. Et que le trouble ne puisse pas envahir ou bien posséder ton peuple. Пусть никто не ужасается от того, что он слышит новости вокруг. Et que personne ne soit paniqué ou troublé par les nouvelles qu'il entend tout autour. Пусть никто не устрашается от того, что, возможно, он прочитал или посмотрел по телевизору или по интернету. Et que personne ne puisse avoir peur de ce qu'il a entendu, de ce qu'il a lu, de ce qu'il a vu peut-être sur Internet. Дай твоему народу оставаться в вере, вера в тебя, Иисус Христос. Donne à ton peuple de demeurer fidèle à toi, Jésus-Christ. Чтобы мы оставались в вере. Et que nous demeurons dans la foi. Благодарим, Господь. Et te remercions, Seigneur. Я благодарю за веру, за дух веры в твоем народе. Je te remercie pour l'esprit de foi dans ton peuple. Я благодарю, что мы храним свои сердца. Je remercie parce que nous protégeons nos cœurs. От любой, Господь, информации, от любых попыток дьявола привести смущение внутри нас, в наши сердца. De n'importe quelle information, de toute tentation de diable d'apporter le trouble dans nos cœurs. Благодарим, что у нас есть сила для этого. Nous te remercions parce que nous avons la puissance et la force pour Но cela. благодарим Тебя особо, потому что, Господи, мы в Тебе, мы во Христе, мы в Иисусе Христе. Nous te remercions de façon particulière parce que nous sommes en toi, nous sommes en Jésus, nous sommes en Jésus-Christ. Благодарим, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Это самое надежное, самое безопасное место. C'est un lieu sûr pour tout et chacun de nous, là où nous sommes en sécurité. Библия говорит нам, La Bible nous déclare, имя Господа крепкая башня, и убегает в ней праведник, и он безопасен. et le nom du Seigneur Jésus-Christ est une forteresse pour nous, et celui qui fuit trouve refuge à l'intérieur est bien protégé. Имя нашего Господа Иисуса Христа, имя Господа это Иисус Христос, и мы прибегаем, и мы убегаем, мы укрываемся в этом имени, и мы находим безопасность. Et le nom de notre Seigneur Jésus-Christ, si nous fouillons à l'intérieur, dans cette forteresse, nous trouvons la sécurité. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. И мы провозглашаем Твою победу в каждом из нас. Et nous déclarons ta victoire dans chacun d'entre nous.
Мы говорим, что мы под защитой Твоего имени. Мы в Тебе, Иисус Христос. Nous disons que nous sommes en toi, Jésus-Christ. Nous avons la protection par le nom de Jésus-Christ. И никакая болезнь, никакая зараза, никакой моль, Боже, никакой ржа, Боже, ничего к нам не прикоснется. Aucune maladie, aucune infirmité ne peut nous toucher. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. И мы, и наши дома, мы находимся в Тебе, Иисус Христос. Et nous et nos enfants, nous sommes en toi, Jésus-Christ. Наши семьи, мы в Тебе, Иисус. Nos familles, nous sommes en toi, Jésus-Christ. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur, И славим Тебя. et nous te glorifions. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. И слава Богу, святые Божьи люди. И сейчас у нас будет вечеря. Gloire à Dieu, les saints de Dieu. Maintenant, nous allons avoir la Sainte Seine. У нас будет вечеря. Nous allons avoir la Sainte Seine. Поэтому, если вы приготовили, пожалуйста. Et voilà pourquoi, si vous avez préparé la Sainte Seine, s'il vous plaît. И на самом деле, когда с каждым разом мы участвуем в этом, мы en каждый réalité, раз, chaque fois quand nous participons à la table du Seigneur, каждый раз мы утверждаем, что Иисус, Он Господь, Иисус царствует, Иисус жив. Почему мы видим кровь? Почему мы видим кровь? Потому что она была пролита. Если бы она была пролита, мы бы не видели кровь. et chaque fois que nous participons, nous confirmons que Jésus-Christ est vivant. Si nous voyons le sang, c'est parce qu'il a été crucifié, il est vivant. Если мы видим хлеб, потому что его тело было ломимое. Et si nous voyons le pain, c'est parce que son corps a été rompu pour nous. Значит, мы с вами верим в его смерть и в его воскресение также. Ça veut dire que nous croyons avec vous à sa mort et à sa résurrection également. Поэтому мы, когда участвуем, на самом деле мы празднуем его победу, мы празднуем его торжество. Voilà pourquoi, quand nous participons, nous fêtons avec vous sa victoire, nous fêtons avec vous sa résurrection. Amen. И мы празднуем победу Христа над смертью, над силами проклятия. Et nous fêtons avec vous la victoire du Christ sur les forces de la malédiction, sur la mort. Это не просто мы берем, мы пьем, и как бы такая привычка, ничего страшного. Нет. Библия говорит, что мы смерть Господню возвышаем, доколе Он придет. То есть мы это будем делать с постоянством. Постоянно мы утверждаем: Иисус, Ты умер, но Ты воскрес. У нас Пасха каждый день. Ты воскрес из мертвых. Ты воскрес, и Ты больше не возвращался в могилу. Et quand nous le prenons, nous confirmons et nous nous rappelons du fait que Jésus-Christ est mort, il est ressuscité. C'est la Pâque de tous les jours que nous confirmons jusqu'à ce qu'il puisse se retourner. Amen. Amen. Иисус больше не возвращался в могилу. Нет. Jésus-Christ n'est plus reparti dans le tombeau. Нет. Non. Нет, нет и нет. Non, non et non. Поэтому мы празднуем. Иисус, Он умер, но потом Он вознесся на небо. И мы это будем делать до тех пор, пока Он за нами придет. Аллилуйя. Nous allons continuer à le faire jusqu'à ce qu'il vienne nous rechercher. Если мы будем живы в это время, тогда мы увидим Его, какой Он есть. Et si nous serons vivants en ce temps, nous allons voir comment il est. И мы это будем делать с постоянством. Et nous allons le faire avec une certaine constance. Поэтому, дорогие братья и сестры, Voilà pourquoi, chers frères et sœurs, мы будем благословлять хлеб nous allons bénir le pain и виноградный сок, который у нас есть, или сок, который у вас есть. et nous allons bénir également le jus de raisin que vous aviez ou bien le jus que vous aviez. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя Alléluia, Seigneur, nous te remercions за эти святыни, pour ces saints которые перед нами, за хлеб
i za vinagadi soka tu jest pra obraz twojej krwi. Et pour le pain et pour le jus de raisin qui est à l'image de ton sang. Мы благодарим, что Бог ты дал это заповедь. То есть это не просто пример, ты нам дал заповедь. Это заповедь. Et nous te remercions, Seigneur, parce que tu as donné le commandement. Ce n'est pas juste un exemple, mais c'est un commandement que tu nous as donné. И, Господи, мы хотим исполнять эту заповедь, которую ты нам дал. Et Seigneur, nous voulons mettre en application ce commandement que tu nous as donné. Не потому, что есть к этому принуждению. Ce n'est pas parce que nous sommes obligés de le faire, Нет, потому что мы любим тебя, и мы знаем, что ты любишь нас. parce que nous t'aimons et nous savions que tu nous aimes. И этим самым, Боже, мы соприкасаемся с твоей жизнью, с твоей кровью, с твоей победой. Это становится частью нас. Et de cette même façon, nous ayons le contact direct avec ta mort, avec ta résurrection, avec ta vie. Благодарим тебя. Nous te remercions. Благословим этот хлеб, как твое тело. Nous bénissons ce pain comme ton corps. Благословим этот сок, как твоя кровь. Nous bénissons ce jus comme ton sang. Мы благодарим, что у нас чистые сердца. Господь, мы благодарим, что наши сердца, они наполнены не беспокойством, но они наполнены миром, миром Твоим, победой, благостью, благодатью Твоей. Nous te remercions parce que nous avons des cœurs purs. Le trouble n'est pas rompu dans notre cœur. Nous avons des cœurs qui sont troublés par ta grâce et par ta bonté. Мы не ходим под осуждением, Nous ne marchons pas dans le jugement. но мы ходим в благодати, в силе, в любви Бога. Nous marchons dans la grâce, dans la puissance de la grâce de Dieu. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы благословим друг друга. Nous bénissons les uns les uns. И пусть через это, Господь, также приходит именно Твое единство, оно еще больше утверждается внутри нас, как тело. Qu'au travers de cela, ton unité puisse encore se confirmer au sein de chacun d'entre nous comme un corps. Ибо мы одно тело, мы одна церковь, мы вместе, мы один народ. Parce que nous sommes un seul corps, nous sommes une même église, nous sommes un même peuple. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Пусть единство Твое, оно устанавливается среди нас. Que ton unité prenne place parmi nous. Пусть дух единства устанавливается. Que l'esprit de l'unité puisse s'établir parmi nous. Пусть, Господь Божий, нищета уходит. Que la pauvreté puisse quitter. Пусть болезни уходят. Que les maladies puissent quitter. Пусть исцеление приходит. Et que la guérison puisse venir. Пусть процветание приходит. Que le succès arrive. Пусть мир приходит. Et que la paix arrive. Пусть победа приходит, радость и мир приходит. Et que la victoire, la joie et la paix puissent venir. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. И, пожалуйста, мы будем кушать от хлеба, если есть, пожалуйста, можем взять. Et nous allons prendre du pain s'il y en a. Nous allons le prendre ensemble. И, пожалуйста, пусть Бог благословит, мы также можем использовать для сок, это как прообраз крови, мы будем также пить, пожалуйста, во имя Que le Иисуса. Seigneur bénisse. Nous allons également prendre le jus de raisin à l'image du sang de Jésus. Nous allons le prendre. Аллилуйя, Господь, мы говорим спасибо Тебе за это время. Alléluia, Seigneur. Nous te disons merci pour ce temps. Спасибо, Господь, что мы можем кушать от Твоего тела и пить от Твоей крови. Merci parce que nous pouvons prendre de ta chair et boire de ton sang. Мы славим Тебя. Et nous te glorifions. Господь, спасибо за эту победу, которую мы имеем в Тебе и через Тебя.
Seigneur, merci pour cette victoire que nous avons en toi et au travers de toi. Мы победители. Nous sommes des victorieux. Мы люди веры. Nous sommes les personnes, les gens de foi. Мы не люди смущения, мы люди веры. Nous ne sommes pas des personnes qui sont troublées, nous sommes des personnes de foi. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Amen. Слава Богу. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.